Скрип зубов – это всегда глисты? Многие родители замечают, что их дети во сне скрипят зубами. По этой причине бегут сдавать анализы либо на глисты, либо к неврологу. Но часто причина может крыться в другом. В детском возрасте причиной скрипа зубов может быть просто сужение челюстей. Когда челюсти готовятся к смене зубов, между молочными зубами должны быть большие промежутки. Но у некоторых детей не появляются эти промежутки, и молочные зубки очень плотно стоят друг к другу. Родители думают, что это очень красиво, говорят, что молочные зубы как голливудская улыбка. Но на самом деле это говорит о сужении челюстей, о том, что постоянным зубам просто не будет места. Это является показателем того, что у нас есть сужение челюстей и причиной скрипа зубов. Поэтому, если вы заметили, что ваш ребенок скрипит зубами, нужно обязательно показаться на консультацию к ортодонту. Ортодонт проведет осмотр, и если причина не зубная, то тогда он обязательно направит вас либо на сдачу анализов, либо к неврологу на консультацию.